Вы должны смотреть это на большом экране, чтобы оценить реальный масштаб съемок, и это будут просто непередаваемые эмоции. Где две тачки? Так что это совершенно новая для нас арена для полетов. Нам разрешают летать по всем этим локациям по-настоящему без тормозов, что позволило нам сделать несколько действительно крутых кадров, которые вы бы не смогли получить ни с одной другой камеры или дрона. Это определенно тот фильм, где люди будут наслаждаться всем этим драйвом в течение 2 часов.